представляешь, дорогая, сегодня я встретил 60. И вот он сидит на твоей кухне, Была большая очередь в валютный отдел. пьет твое вино В валютной кассе курс доллара был неизвестен. из бокала, который ты поставила перед ним. И ест что-то тоже твое, кстати. Я считаю, что должна я посмотреть. И вдруг... потому что, ты знаешь, мы с друзьями делим женщин на две категории. Тетки и не тетки. Ты же понимаешь. И в этот самый момент ты вдруг отчетливо понимаешь, в какой именно группе сейчас находишься ты. Тетка. А потом бабка. Ну что с ним сделать? Отравить? Отправить к центру Земли? Для этого фильма. Но 15-20 человек, это было бы гениально. 5-7 человек, конечно, это ничтожно. И вот здесь возникает самый главный вопрос. Это было бы гениально. Когда? Когда это случилось? Ты будто очнулась. А мир вокруг уже не такой, как раньше. И в этом новом мире молодые — это уже не про тебя. Ну, потому что ты видишь, кто здесь молодые. А что про тебя? Ты пока не понимаешь. Мы меняемся. И наступает день, когда эти изменения уже заметны. Правда, именно ты замечаешь их последний. Ну, когда все уже в курсе. Потому что все эти годы Да просто нет времени на себя. За молодыми гоняться? Да не угонишься. Меня муж любую любит. Да нет больше цели быть красивой. Все как у всех. Меня муж любую любит. Меня муж любую любит. Я ему двоих родила. А он... мы видим, что в нас меняется лучше любых косметологов. Мы знаем, что нам идет лучше любых модельеров. Мы чувствуем, когда нравимся. И когда не нравимся, к сожалению, тоже. Как у всех. Или Завтра мне нужна энергия. Ты знаешь, что делать. Запомни, повторить рецептуру не сможет никто, кроме тебя. Что это значит? Вчера это значило сияние. Сегодня свежесть. Твой личный рецепт. Моя тайна. И моя. и моя. Волшебство. И ничего больше. Растереть в тепло маленькую каплю сияния. Мы искали средства, которые позволят женщине оставаться молодой так долго, как она захочет. Мы изучали состояние женской кожи в разные периоды. Мы перебирали лучшие природные компоненты. Мы пришли к выводу, что ни одно средство не может дать того, в чем действительно нуждается кожа женщины. И тогда мы обратились к самому сильному,
самому красивому и самому совершенному творению природы. И нашли принцип, который перевернет мир. Природная лаборатория красоты Экспиральта. 8 уникальных средств и 1 эксперт, который лучше всех в мире знает, что нужно вашей коже. И этот эксперт — вы. Вы сами подбираете рецепты, время, дозировки, области применения. То, что сегодня нужно вашей коже. Экспиральта. Ваша личная лаборатория красоты. Следуй за подсказками и стань обладателем тайны уже сегодня.